Так, короче, вот Kia Ceed EDFL. Колесо не крутится. Машины подняты. Так, берем сцепление. Первое. Звуков нету. Вторая. Появилась вибрация такая. Третья. Вибрация посильнее, звуки какие-то. Четвертая. Вообще уже как будто что-то гудит. Пятая. Газку. Четвертое. Тормоз. Опять четвертое. Колесо крутится. Оно быстро крутится. Вот привод. Вот слышно его. Коробка дергается. Этот стоит. Ну, немножко проворачивается. Вот сейчас прислоню, как будет слышно. Как будто что-то болтается в коробке.